Административный центр Ремиконского района, поселок Уснера, расположен в зоне вечной мерзлоты, ровно на полпути от Якутска до Магадана. Каменные здания в 2-3 этажа здесь начали возводить в начале 60-х годов прошлого столетия. Строительство уже изначально было затруднено заболоченностью местности. Дома, как и во всех северных улусах, возводятся на сваях. Именно так полвека назад и было построено 3-этажное здание школы. В 2020 году администрация школы обратила внимание на свайное поле здания и инициировала проведение экспертизы. В марте этого года директор средней общеобразовательной школы имени Героя России Игорь Хоменко заключил с проектно-промышленным институтом строительства в городе Якутске договор на обследование состояния здания школы. Поводом послужила обеспокоенность родителей и депутатов внешним видом фундамента здания. Провести подготовительные работы для осмотра фундамента в зоне вечной мерзлоты возможно только в середине лета. Здесь он вообще не таял. Весь июнь месяц он стоял. Как мы будем во льду копаться? Комиссионно осматривается внешняя сторона свайного поля и фундамента. Вот это конкретно ленточный фундамент, и это шлакоблок. Шлакоблок, 2 шлакоблока нету, и состояние шлакоблока, смотрите, вот видите, это все грибок, он все съел. Вот это уже, эта школа в таком состоянии вообще существовать не может. Экспертная группа приехала уже в 3-й раз, и теперь, имея историю обследования, готова сделать выводы. Сваи повреждены, там защитный слой уже отслоился, арматура заржавели. Соответственно, нужны проектно-сметная документация на усиление фундаментов. Надо воду в планировку сделать, чтобы вода все куда-то на реку или куда-то отвезти. Наверное, это проблема всей Уснира, наверное, да? В гимназии у нас то же самое. Под зданием вода стоит. У нас одна школа и вторая, они в одинаковом состоянии. Я считаю, что этот вопрос надо выносить на республику и ставить вопрос о строительстве новой школы. Здание было признано частично аварийным, и особого волнения ни у родителей, ни у управления образования это заключение не вызвало. Вопрос оставался на контроле, его поднимали на всех отчетах, выделялись деньги для очередных экспертиз. И все-таки заключение, полученное в середине октября этого года, прозвучало для многих неожиданно. Мы получили официальное заключение по итогам проведенных изысканий, обследования свай здания, по которым здание было признано аварийным. И по решению, то есть на сегодняшний день в этом здании официально проводить дальнейший учебный процесс мы не имеем возможности. Уже здание требует дальнейшего, внимания в виде или проведения работ по восстановлению свай, или, соответственно, строительства нового здания. Межведомственная комиссия со всей тщательностью рассмотрела варианты организации образовательного процесса вне аварийного здания и приняли решение. На сегодняшний день учащиеся школы Хоменко у нас учатся в Уснерской гимназии и в 36-м садике. В гимназии у нас учебный процесс построен в 2 смены. Учатся дети с 8 утра до 7 вечера. В нашем 36-м садике учатся именно начальное звено, а в гимназии учатся среднее и старшее звено. Детям организовано питание в нашем садике номер 1, это «Петушок». Еда готовится там и привозится уже ребятам на транспорте. Также организована перевозка детей. Сейчас у нас, получается, помогает нам в этом поселковая администрация, и плюс еще задействован транспорт школы Хоменко. Для комфортного обучения детей были проведены ремонтные работы в 36-м садике. Там у нас сделаны перегородки и завезена туда мебель и оборудование. В гимназии у нас сделана система отопления и также завезена новая мебель для обучения детей.
На данный момент мы постарались максимально организовать образовательный процесс. Предоставили 5 кабинетов на первом этаже. 3 класса, это 9 А и 9 Б и 11, мы перевели в первую смену, поскольку, согласно Санпинов, они должны обучаться в первую смену. Наши 2 класса мы отправляем во вторую смену. Режим дня у нас совершенно меняется. Мы начинаем свою работу с 8 утра. Получается, почти до 8 вечера мы будем работать. А кружки? Ваши дети, все и те, и другие школьники, они посещают кружки. Вот кружковая работа как-то будет менять свое расписание? Кружковая работа, именно та, которая у нас проводится в учреждении, да, они, опять же, меняется кабинет, мы передвигаем на галерку, выводим кабинет, где могут проводиться доп. Предметы и кружки. Те кружки, которые дети посещали вне организации, то есть по поселку дзюдо, музыкальная школа, золотинка, танцы, они разбивают группы на утренние занятия и на вечерние занятия. То есть идут навстречу? Конечно, да. Большое им спасибо за это. Питание? Питание, поскольку у нас приспособленное помещение, именно пищеблок и столовая, мы физически не можем организовать питание для второй смены. Но опять же, благодаря управлению образования мы договорились, что и Александру Савельевичу, что питание будут готовить на базе садика «Петушок». И привозить? И привозить сюда, да. А кормить вы будете в столовой? Конечно, да. То есть вы физически не можете только готовить? Готовить, да, конечно, мы не можем готовить, а так весь процесс по соблюдению санитарно-эпидемиологических требований, по кормлению, все ложится на нас, мы готовы это все выполнить. Администрация района и управление образования провели родительские собрания в образовательных учреждениях поселка, на которых ознакомили родителей с результатами обследования и планами по организации учебного процесса. Вопросов было много. Кто виноват? Допустим, Герцена мы все понимаем, что сейчас мы ничего не узнаем, а если не узнаем, когда-то это скинут все на директора школы, так и останется. Что делать? Вот здесь я не понимаю только одного, почему вот все, что сейчас происходит, что переводят школу, гимназию приняли без участия родителей. Проходит прием. Кто в этом году принимал первую школу и дал разрешение на обучение? Почему подписывали в школе все время, каждый год, большие суммы? Кто подписывал? Зачем? Если вы знаете, что здание аварийное. Мы, когда писали заключение, сразу сделали план первоочередных мероприятий, чтобы не произошло внезапного обрушения здания. Это вот оно включает откупку вокруг здания траншей водоотводных и установку временных разгружающих устройств, шпальных клетей деревянных. Но установка вот этих шпальных клетей не меняет категорию технического состояния здания. То есть эксплуатация здания возможна только после укрепления фундамента. Мы вот с августа проводим обмерно-обследовательские работы, выдали заключение, инженерно-геологические изыскания сделали, геодезические изыскания сделали. Сейчас мы разрабатываем проектно-сметную документацию по капитальному ремонту здания с усилением фундаментов. И сейчас мы обследовали еще инженерные системы, систему отопления, канализации, наружные сети, насосную станцию, конденсационный сборник. И постараемся включить все эти затраты, работы, проектно-сметную документацию, и мы по плану должны до конца декабря пройти экспертизу. На сегодня что можно сказать? По объему работ и по масштабу повреждений здания, и потому что он
имеет очень большие дефекты и повреждения. Будет, однозначно можно сказать, что будет огромная сметная стоимость восстановления этого здания и укрепления здания. Мы по опыту проектирования и проведенных многих исследовательских работ можем точно сказать об этом. И эта стоимость может быть сопоставима со строительством возведения нового здания школы. И со своей стороны я прекрасно понимаю, что люди испытывают. Я тоже сам родитель, мои дети тоже учились, все это я понимаю. Но здесь на сегодня, с моей стороны, если сказать, ситуация стоит таким образом, что надо, наверное, населению думать о стратегическом направлении, а не текущих однодневных проблемах, потому что мы свою работу продолжим, конечно, по части нашего контракта, но я думаю, надо думать уже вам скооперироваться, организоваться и смотреть уже по решению данной проблемы в виде, по строительству новой школы. Администрация района, поселка и управление образования, ставя во главу угла здоровье и безопасность учеников, сделали все возможное на сегодняшний день для организации непрерывного очного учебного процесса вне аварийного здания. Это временное решение. После собрания мы пообщались с некоторыми из родителей. Я считаю, что любой пробел в образовании это нанесет урон в дальнейшем. А наверстать здесь у нас нет возможности. То есть у нас нет возможности нанять репетиторов и так далее. Поэтому хотелось бы, чтобы данная проблема решилась как можно быстрее. Нас просто как родителей беспокоит один единственный факт. Как гимназия покажет себя в плане приема того объема детей, той нагрузки, которая сейчас на нее будет дана. И вот мы хотели услышать именно от директора, от заместителя директора непосредственно ответ на данный вопрос. Мы просто сегодня видели, в 2021 году была экспертиза по школе Хоменко. То есть никто на себя эту ответственность взять не захотел. То есть если сейчас, не дай бог, что-то случится со зданием гимназии, эту ответственность также никто на себя не возьмет. Я, допустим, как мама семиклассника, я переживаю за своего ребенка и точно знаю, что если с ним что-то случится, никто за это ответственность не возьмет. Остается только молиться, чтобы ничего не случилось. А на данное время можно сказать следующее. Во второй половине декабря будет готова смета стоимости ремонта свайного поля здания школы. Возможно, она будет очень высокой, сопоставимой со стоимостью строительства нового здания. И тогда, как сказал глава района Александр Конешников, решение будет обсуждаться также на общем собрании родителей. Пока же администрацией параллельно рассматриваются оба варианта решения данной проблемы. За последние 2 недели администрация района провела большое количество переговоров. Спасибо руководству нашей республики, они сразу пошли навстречу. И общая работа по очередности и по подготовке. Рассматривали вопросы ремонта свайного поля. Общие суммы примерно высчитаны, сделано, но фактически она соответствует строительству новой школы, и тем более неизвестно, насколько это продлится по срокам эта работа. Со стороны района мы сказали, что и здание гимназии у нас не соответствует всем современным требованиям здания 60-х годов, поэтому временный цветнот от объекта образования вызывает наше беспокойство. Поэтому уже мы подготовлена от района сводная смета проектно-изыскательных работ для школы по земле. И проведен большой объем документальной работы для продвижения по очередности. Да, мы где-то, известно, здесь стояли на 60-м месте. Но сегодня после совещания мы можем сказать, что республика наши доводы приняла. И фактически
сегодня строится один объект, и вторым основным объектом для дальнейшего строительства большой школы принят поселок Уснера. Нам дали уже задание быстро сделать всю необходимую пакет документации. Это ПИР, ПСД, привязка к проекту нового объекта. Это, конечно, потребует очень много согласований, прохождения госэкспертизы, но мы эти работы уже параллельно вели и будем уже к Новому году, наверное, иметь еще более четкое представление по общему объекту. Но то, что принципиально принято решение не ремонта, а уже строительство новой единой школы поселка Уснера, это радует, и по этому направлению мы будем идти.